Брейкбрекеры, блин! Одни, блин, пришельцы, Добрый вечер, уважаемые казахстанцы. Хотел бы прояснить ситуацию по поводу 17 мая на собрании по переименованию улиц, которая произошла после оглашения, или как сказать, результатов и так далее. Ну, хотелось бы маленько рассказать предысторию, как и что произошло. Вы уже сами думайте, додумывайте, как вам заблагорассудится. Значит, придя в зал Дворца культуры поселка Актас, на который были приглашены жители поселка Актас, я еще раз подчеркиваю, жители поселка Актас, мы увидели, что зал заполнен процентов, наверное, на 40 людьми, которых я видел в первый раз, а я прожил в поселке Актас, слава богу, 50 лет, и очень многих знаю, и очень многие знают меня в этом поселке. Он у нас не очень большой. Вот. Мне стало интересно, откуда взялись эти люди. Почему? Потому что в рабочий день я знал, что много людей работало, не могли сорваться с работы на такое мероприятие. Ну, так как я пенсионер, времени свободного много, поэтому я решил туда попасть. И Узон Кулак, короче, в общем, получается, доложил, что было привезено 2 автобуса людей, совершенно посторонних, непонятно откуда, там, с поселка, с Сарани, с города, ну, в общем, неважно. Там были люди любой национальности, и казахи, и татары, и, по-моему, русские там тоже были, то есть, вот. И я так понял, что мы наверняка этот спор, не спор, а голосование пойдет не, как говорится, не в нашу пользу. Так оно и произошло. Вместо диалога власти и народа, диалог, вы знаете, что такое, да? Такое, да? 2 человека разговаривают, сначала один, потом второй. Произошел монолог власти. То есть докладчик выступил, предложил регламент, предложил это самое, выступил второй докладчик, тоже уважаемая женщина, там это самое, и на этом все. И на этом все. Мы были жители, коренные жители поселка Актас в недоумении, что, оказывается, голосование уже прошло. Они начали называть улицы, эти люди, которые приехали посторонние, стали поднимать на все эти предлагаемые переименования. Хотя я и не против был казахских наименований, но у меня были свои варианты предложить, если это был бы диалог, как кто. Бориса Керимбаева я хотел бы предложить, затем Кашкарбаева, который тоже не мало внес, и, как говорится, тоже ученого какого-нибудь или еще что-нибудь. Ну, то есть много достойных. Но Акимат решил, что как в советское время, в приказном порядке. Мы подумали, то есть вы подумали, а я решил. И, в общем, якобы на голосование прошло. Люди стали выходить, эти приезжие. И в этот момент мы, недовольны результатом и подтасовкой голосования,
стали выкрикивать, не буду за всех говорить, именно я сказал, позор, штрейкбрехеры и пришельцы. Но слово пришельцы интерпретируется в старославянском слове как пришлые люди, приезжие и так далее. Никакой подоплеки в этом слове, никаких казахов, русских и так далее, кто присутствовал там в зале, я не называл. Если вы внимательно смотрите видео, а не поддаетесь эмоциям и так далее, то вы можете это увидеть. Это во-первых. Возвращаясь дальше к ситуации, недовольны результатом и подтасовкой голосования, стали выкрикивать, не буду за всех говорить, именно я сказал, позор, штрейкбрехеры и пришельцы. Но слово пришельцы интерпретируется в старославянском слове как пришлые люди, приезжие и так далее. Никакой подоплеки в этом слове, никаких казахов, русских и так далее, кто присутствовал там в зале, я не называл. Если вы внимательно смотрите видео, а не поддаетесь эмоциям и так далее, то вы можете это увидеть. Это во-первых. Возвращаясь дальше к ситуации, повторяю еще раз, никого обидеть я не хотел. Извиняться, как мне вот сейчас звонят молодые люди, мы тебе голову отрежем и так далее, вставай на колени и тому подобное, я не буду. Потому что я никакую нацию не затрагивал, никаких политических подоплек и так далее, как мне начинают вот сейчас навязывать и навешивать ярлыки все, кому не лень, и все, кто что нафантазировать там и так далее, тому подобное. Я сейчас не буду перечислять, потому что это будет очень долгое перечисление и тому подобное. Я обрисовал вам эту ситуацию. Как хотите, так и понимаете. Полностью все как было, так я ему сказал. То, что блогер перефразировал, перетасовал и переиначил, добавил свои комментарии и тому подобное, значит, это будет на совести блогера, Бог ему судья. Или Аллах, там как там правильно говорить. Если чем-то этим самое, может, неправильно я сказал, поэтому еще раз говорю, я объяснил ситуацию всю, а вы, уважаемые казахстанцы, сами принимайте решения, сами принимайте, как говорится, выносите приговор там и так далее и тому подобное. Всем благ, всех благ, добра, мира и процветания Республики Казахстан.